Петр Московский, митрополит Киевский в Сея Руси, родился на Волыне во второй половине 13 века от благочестивых родителей Федора и Проксии. Еще до рождения в сонном видении Господь открыл ей благодатную предизбранность ее сына. Когда родился ребенок он был рос то есть, в общем-то, и по порой его словам многие не могли понять. И вот благодаря одному из, из святых отцов он начал разговаривать довольно-таки хорошо, и ум его озарился. В 12 лет юный Петр поступил в монастырь. Много времени уделял будущий святитель внимательному изучению священного писания и обучился иконописанию. Иконы, написанные инаком Петром, раздавались братьям и посещавшим монастырь христианам. За добродетельную подвижническую жизнь игумен обители рукоположил инака Петра в сан Иеромонаха. Несколько лет послужив в этом монастыре, решил уединиться, и он ушел на одну небольшую речку, и там основал себе келью и проживал там в безмолвии. Но со временем на этом месте образовался монастырь. И в этом монастыре, в общем-то, приходили люди. И вот в конце концов он был избран игуменом этого монастыря. Однажды обитель посетил митрополит Максим, обходивший русскую землю со словом поучения и назидания. Принимая святительское благословение, игумен Петр принес дар написанный им образ Успения Пресвятой Богородицы, перед которым святитель Максим до конца своей жизни молился о спасении веренной ему Богом русской земли. И вот когда митрополит Максим уехал из Киева в Владимир, то тогда князь галицкий Юрий Львович, он решил, что у него должен быть свой митрополит, и вот он обратился в Константинополь, чтобы и отправил туда игумена Петра, чтобы его рукоположили в митрополиты. В этот момент как раз скончался э, святитель Максим, и вот э, тогда патриарх Афанасий рукоположил его в митрополита, но уже не грецкого, не киевского, а именно всей Руси. Много трудностей испытал первосвятитель в первые годы управления русской метрополией. страдавший по татарским игом русской земли не было твердого порядка, и Петру приходилось часто менять места своего пребывания. В этот период особенно важны были труды и заботы святителя об утверждении в государстве истинной веры и нравственности. 21 декабря 1326 года святитель Петр отошел к Богу. Святое тело его было погребено в Успенском соборе в каменном гробу, который он сам приготовил. В среду состоится чтение Акафиста перед мощами святого великомученики Целителем Пантелеймона в 10 часов утра. Также в четверг в 17 часов вечера состоится вечернее богослужение, которое будет проходить в больничном храме. Также в пятницу в 8.30 утра состоится божественная литургия в больничном храме. Но в больничный храм могут приходить не только те, кто находится на излечении в больнице, но и любые, любой желающий человек. Но только обязательно надо с собой принести или смену обувь, или бахилы. Также в пятницу, в 17 часов вечера состоится вечернее богослужение в нашем храме, в субботу в 8.30 утра состоится божественная литургия и... Вечером в 17 часов вечера состоится все ночные В воскресенье в 8.30 утра состоится божественная литургия. И также в этот день, в субботу в 17 часов вечера, состоится вечернее богослужение в Степновском храме домовом. И в воскресенье в 8.30 утра божественная литургия в домовом храме в честь святителя Луки Красноярского. Также в это воскресенье... 7 числа состоится водосвятный молебен в Зеленниковском домовом храме. После молебна состоится таинство крещения.